Перед тем, как использовать пароварку для приготовления продуктов, важно правильно подготовить воду. Многие понимают, что вода не самого лучшего качества, пытаются воду отстаивать. Да, при отстаивании с поверхности воды удаляется растворимый в воде хлор, и вода становится действительно полезнее в этом плане. Однако контакт с воздухом приводит к тому, что в такой воде будут развиваться патогенные бактерии. И использование такой воды для пароварки, оно будет иметь определенный вред для здоровья. Да, бактерии в пароварке погибнут, они не смогут вызвать реальные микробные заболевания, не могут вызвать инфекцию, но интоксикацию такая вода спровоцирует. Потому как при разрушении бактерий остаются в воде токсины, они могут попадать на поверхность продукта и с таким продуктом попадать в организм человека. Поэтому перед тем, как использовать пароварку, воду нужно подготовить, ее нужно отфильтровать и максимально освободить от различных микроорганизмов, от вирусов, от грибов, а также от избытка минеральных солей, которые также они не вызывают отравлений, но они перегружают выделительную систему человека, нарушают работу почек, появляется артроз в суставах, остеохондроз позвоночника. И вот эти вот заболевания от них легче избавиться, правильно подготовив воду, чем потом заниматься их лечением. А пароварка поможет в данном случае при правильном ее использовании только улучшать уровень здоровья и предупреждать различные заболевания.